Американец Джеймс Аллисон и японец Тасуку Ханзё – главные герои 2018-го в мире борьбы с раковыми заболеваниями. Они получили Нобелевскую премию по медицине за революционную методику иммунотерапии раковых заболеваний с использованием Т-клеток. Раковые клетки есть в организме каждого из нас, но обычно наша иммунная система сама находит их и уничтожает. Опухоль появляется тогда, когда раковым клеткам удается обмануть иммунитет, притвориться нормальными, усыпить бдительность нашей естественной защиты. Аллисон и Ханзё научились обманывать раковые клетки и не давать им блокировать иммунную реакцию. Их открытие легло в основу целого нового класса лекарственных препаратов. Пока у них немало побочных эффектов, но они уже доказали свою эффективность. Удалось вылечить даже нескольких пациентов на поздней стадии рака, которую ранее считали безнадежной. Очевидно, что иммунотерапия является ядром развития следующего поколения лечения рака. Если вы разрушаете иммунную систему, химиотерапия и лучевая терапия не будут работать. Поэтому наша иммунная система – ключ к борьбе с раком. Одним из значимых направлений медикаментозного лечения рака является таргетная терапия. Ее принцип – нахождение биологических особенностей определенных видов рака и создание под них прицельных лекарств. Благодаря таргетной терапии лечению теперь поддается наиболее агрессивная разновидность рака молочной железы – рак легких и меланома. Обнаружить раковые клетки и точечно уничтожить их, не повреждая здоровое, помогает еще один метод лечения – фотодинамическая терапия. Техника простая. В организм вводится специальный краситель, который закрепляется в основном на раковых клетках. Затем с помощью красного лазера опухоль уничтожается. Трудность метода заключается в том, что краситель может закрепляться и в здоровых тканях, а значит, существует риск повредить и их. В конце 2018-го специалисты исследовательского университета МИСИС приблизились к решению этой проблемы. Им удалось соединить молекулу, которая под действием света убивает раковые клетки, с магнитной наночастицей. Это позволило отслеживать местоположение молекул киллеров с помощью МРТ и целенаправленно приводить их в действие, не опасаясь поражения здоровых клеток. Помимо серьезных научных исследований, каждый год появляются рассказы о волшебном новом лекарстве от рака или методе его лечения, который произведет революцию в онкологии. В начале 2019-го израильский стартап пообещал миру полное исцеление от рака в ближайший год. Глава компании Дэн Аридор заявил, что их противораковая терапия Мутату, многоцелевой токсин, эффективна с первого же дня, курс лечения занимает лишь несколько недель и отличается отсутствием побочных эффектов и выгодной ценой. Многие профессиональные онкологи новость назвали не просто сомнительной. По их мнению, давать такие смелые и, очевидно, лживые обещания раковым больным просто жестоко. Но важно не только вылечить рак. Часто лечение неэффективно из-за того, что болезнь обнаружена слишком поздно. Выявить рак на ранней стадии – еще одна важнейшая задача ученых, и методов становится все больше. Тест на дыхание, разработанный для обнаружения нескольких типов рака, уже проходит клинические испытания в Кембридже. Специальная маска улавливает малейшее количество молекул, которые являются показателями наличия рака даже на самой ранней его стадии. Роборука, созданная в Нидерландах, тоже должна помочь быстрее и раньше выявить опухоль груди, используя лучшие особенности МРТ и УЗИ. Робот позволяет делать биопсию подвижной и крайне сложной для диагностики ткани груди с максимальной точностью. Мы делаем сканирование в режиме реального времени, а затем используем роботизированную руку с ультразвуковым датчиком, иглодержателем и камерой. Камера локализует грудь, а рука выбирает правильную для биопсии позицию. Группа ученых из университета Джона Хопкинса в Балтиморе тестирует новый способ выявления 8 наиболее часто встречающихся видов рака. Тест CancerSeq ищет мутации в 16 генах, которые обычно вызывают рак, и 8 видов маркеров, которые появляются в крови при уже формирующейся опухоли. Анализ уже был опробован на 1000 пациентов с различными видами рака и обнаружил заболевание в 70% случаев. Сейчас тест проверяют на тех, у кого рак еще не диагностирован.